Всем привет, мистер Сэм, буду сегодня играть в Костер 2. Храбрый исследователь. Эта игра как бы интересная мне стала, мне так кажется. Потому что уставший в живых по Сиреневого моря. Используют древние мудрости. Используют древнюю мудрость? Ха, интересно. Ищет старого монаха в своей башне. Дальше шторм приближается. Искаем внутри. Да, что-то непонятно, но будем много препятствий. Будет много препятствий. Ха. Да. Но не теряйте надежду. Ага, надежда нужна всегда. Да. Найди землю и сожги костер. Костер. Да. Вот поди тот ты самый монах, который сидит. Ну, наверное, еще вряд ли. Фиг его знает. Да. Так. Сейчас будем играть. Так. Загрузка идет. Вот. 4 исследователя. Нифига. О. Сложи костер. Сложите костер. Ну сейчас, погодите-ка. Тихо. Ой, не обратите на это внимание, не знаю, с чем это связано. А теперь бах нормальная. Не знаю, чем это связано, естественно говоря. Ну ладно. Не там слегка развел костер. Ну-ка, погодите-ка, люди. Давайте поставим его где-нибудь тут. Чтобы хотя бы слегка по центре был. Это кто у нас? Антилопа или как там ее? Да фиг поймешь. Так. Давайте. Как бы фиг его знает. Да. Так, давайте. Давайте, ребят, делайте костер свой. Пока ничего не могу сделать. Через не знаю, что будет. Ну, сколько здесь? О, 4, нормас. 4. Так, что? Как вы должны назвать эту новую землю? Как назвать бы? Так, это ж не знаю. Так. Земля, что ли? Или как там? Ну-ка. Ну, давайте... Так, не знаю. Будет остров надежды. Готово, все. Так. Чё? Ну ладно, сейчас построим. Понятно. Так, где будет стоять у нас он? Так. А давайте поставим вот так. Здесь. Все, пускай здесь будет строить. Стройте, ребята, давайте. Старайтесь, давайте. Здесь, кстати, извините, что давно видео не укладывал. Просто я приболел. Да сейчас так себе самочувствие. Но ничего не смогу сделать. Хотя бы надо видео-то одно снять-то. Так. Давайте. Работайте. Ага, идет. Что-то не все перевели. Ладно, бывает. Давайте. Так это что значит? Скот. Что такое скот? Я не могу понять. Увеличивайте здоровье. Увеличение здоровья. Так, нажмите на охотника домика, чтобы назначить работника охотника при нем еды. Принести еды. Ну давайте, например. Ну-ка, что такое? Вьючные животные. Пускай будет. Так, давай еще ты будешь. Так, что еще построить-то? Забили кулаками! Там. Давайте будет жилое так. Жилполеж будет где-то. Давайте здесь будут жить люди. Здесь. Пока бегите, наверное, зря.
Давайте будет здесь хижина. Здесь хижина. И здесь хижина. А лесоруб будет где-то вот тут. Наверное. Так. Ладно, а это что такое у нас? Костер можно увидеть за многие мили. Ну да, тогда по идее. Теперь мы можем охотиться за едой. Ну круто. 5 ед... Ну что-то маловато. Еды 5 древесины 0. Так. Ага. Не то. Так. А, типа ночь темнее, надо нанять. Так, ну-ка, нажмите на костер. Ну да, нанять надо кого-то. Давай ты будешь, ну и ты. Что-то за фигня, что с вами? Люди, что с вами? Не могу понять. Что с вами? Что вас колбасит? Извините, это... Не могу понять, это лаги игры или это компа? Ой-ё. Да что здесь? Ладно, так. Так, нам нужна больше хижин. Ну да, это понятное дело. Они еще строятся. Пора спать. Ну это понятное дело, пора спать вам. У костра спят или что, не могу понять. Это два охотника, да. А, спят, нифига, возле костра. Так, понятно. Так, еда одна. Чего так быстро жрали? Ух ты, волки. Нормас. Зафигачили волка. Запидывают. Ну, короче, его расколбасили. Че, радуйтесь, да? Теперь давайте несите волчачину. Мясо. Жрать волчачину. Понятно. Чего кровью стекаете-то? Алло, ребята. Так. Шкуры теперь у нас одна штучка. Горячая штучка. Так, что у нас здесь? Мы успешно пережили атаку монстров. Поздравляю нас. Поздравляю нас. Так, энергии мало. Спать вам пора. О. Ну это потом. Надо придумать имена, я не знаю, что придумать им. Ну пока вроде никого нету. Ну давайте. Наверное, спите. Наверное. Так, мотать теперь можно. Нормально. Теперь можно ночи промотать. Это слегка удобно, конечно. Куда же без этого? Так, давайте. Давайте утро, чтобы достроили. Стройся, целых 4 дома жилых. И все, лесопилку. Давайте, вставайте, ребята. Озеро с рыбками. Так, все, найс. Косуль или как тебя там? Беги! Нет! О, мам. Зафигатили бедную косулю. Ладно. Так. Теперь дом скоро достроится, да? Я смотрю. Не, наверное, было сначала вот это построить. Лесопилку. Лагерь лесорубов. Ну ладно. Ну ладно. Бывает. Так, сохранение было или что это? Ну, наверное, да, сохранение. Зачем у нас? Фит поймешь. Так. Если они сами часто вырубают деревья, да? Ну, давайте ускорим. Хотя бы первый дом посмотреть, как он выглядит. Это интересно же. Давайте. 4 человека. Чё маловато пока в деревне. Мои 4 человека. Бабочки зеленые какие-то. Наркомане если что. Фиолетовые? Чего? Оранжевые? Понятно. О, ты кто такая? Не, погоди. Похоже на хорошую деревню. Это похоже на хорошую деревню. Я буду работать за еду. Ну ладно, давай работай за еду. А ты что стоишь? Охотник, что стоишь? И ты охотник, что стоишь? Охотник. Ладно, стройте. О, первый дом готов. Так, просто поставить бы. Женщина только одна, все остальные мужчины. Чего? Ладно, давай ты будешь и здесь. Ладно, все, это дом занятый. Чего вы радуетесь, не могу понять? А, типа дома у вас? Понятно. Так, скоро второй дом устроить. Еще что-то 2 человека запихать. Темнеет уже. Кого бы нанять? Это что значит? Так. Верный. Никогда не становиться вовремя.
А, никогда не становится вором. Извините за паузу, потому что я это... Чувствую себя это... Слегка не так. Что-то... замучился, блин. Ладно, так. 5 человек теперь. Это что у нас? Пора спать, пора спать. А, я знаю, так встаем, да. Ой, блин, не то. Надо хоть сюда поставить еще. Давай ты. Что значит? Так, это что у нас? Перспектива увеличивает шанс найти редкие предметы. Ну, нормально. Волк. А ты куда бежишь, чувак? А, типа прятаться, да. Понятно, что с вами. Ну-ка. Мы успешно пережили атаку монстров. Это разве монстр? Это волк просто, алло. Люди. Ну, люди. Вы чего так? Давайте, несите тушку. То что с тобой так? С кровью стекайте, вот чё, блин? Так, типа ничего не могу, да, чего, да? Ну, понятно. Так, вы спите. Ха. Так. Так. Все унесли, да? Ну, наверное, давайте идите вы спать. Отдыхайте. Или что, не, нафиг, лучше будете. А то вдруг еще. Видите? Фиг поймешь. Этих. А давайте пока промотаем. Чтоб это. А то вдруг еще нападут. Что-то, не знаю. Страхово пока что. Что-то с вами ночью не так, люди. Что-то не так. Вас колбасит. Ну ладно. Так, зато днем вроде нормально, по идее, так-то. Ну. Так. Так. Спать пора. В смысле спать пора? Алло. Свинью забабахали. Фига, блин. Все, го спать, работайте. Дома строить. Да где жить вам? Думайте-то о себе хотя бы чуть-чуть. Так. А, ну, хотя бы днем не колбасит вас. Только ночью почему-то. Вы видите, почему она колбасит ночью. Это, наверное, связано с этим. Связано. Не знаю, с чем связано. Фиг пойму. Ладно. Проехали, бывает. Так. Давайте достроить дом, наверное. Этот дом достроить, наверное, это прощаться буду. Потому что, наверное, хватит. Так, давай. Вот там. Прочность, ловкость, интеллект. О, нормас. Так, все равно тоже заселить людей. Вот этот дом. Вот чем, как пока они достроят дома, не будете лесопилку делать. Понятно, все с вами. А что-то с энергией, что там, энергия кончается? А, ну да, есть такое. Хотя бы не голодайте у меня. Никто из вас. Так. Дом скоро... Дом, ну-ка, хочу на дом, мать человека. Так. О, дом достроился. Сюда запихаем тебя и тебя. А, типа радуйтесь, типа дом у вас есть. Ясненько. Радуйтесь, пока он есть у вас. Так. Когда будем вас ловить-то, этих рыб? Ну, лесопилка, кроме лесопилки. Давайте еще одну лесопилку поставим. Да ёхрановай. Лесопилку что построить. Давайте где-нибудь здесь же можно же. Давайте вот здесь, например. 2 лесопилки будет. Ага. Этих лесопилок. Так, потом заранее найму себя. Давайте, все, работайте. Да чё у вас? Ты ё-моё. Ладно, проехали. Не обращайте внимания на это и все. Я же не буду обращать тоже. Птички. А чё, мы сюда не можем попасть вообще, да? И здесь водопад. Течение сильно. Хотя бы если нормально можем плавать. И здесь тоже, да. А мы сюда можем туда попасть? Нет? Фиг его знает, надо узнать будет. Проверить. Да, проверить надо. Так я вас нанял, да. А может это красиво? Скай.
Где тут? Здесь тут. А, во, они просто... Давайте. Теперь что, двое? А, это твоя потом. Да, понятно. Так. Давайте уносите тушку. Еды 2. Ё. Маловато. Ребята, вы что, голодать скоро будете у меня? Нет, не надо. Давай, давай. Давай, проносите. Раз энергия, а может поспать тогда? Тогда отдыхайте. Я говорю, отдыхайте. Отдыхайте, ладно, спите. Что, ты единственный, что ли, возле костра? Ну-ка. Спит в хижине, спать у костра. Спит с ним у костра. Ух, мне тебя жалко. Надо тебе дом достроить. Ладно, все, пока, Пикедова, с вами был мистер Селмас, пока.